Есть у нас еще один звонок. Добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста, кто вы и откуда. Вы в прямом эфире. Здравствуйте. Добрий вечір. Добрый. Говорите, пожалуйста, вы в эфире. Добрий вечір. Я Юлія. Я з Львівської області. Мене, в принципі, я хочу задати питання по тому відео, що щойно було на вашому телебаченні. Я хочу вам сказати, що в Львівській області теж є такі села і набагато гірші села, ніж ті, що ви показали в Російській Федерації. А пенсії набагато менші, ніж у Росії. Да, окей, хорошо, понятно. Спасибо вам за вашу реплику. Но видите ли, в чем дело? Такие села есть везде. Вот по всему миру вы можете найти такие села. Для меня, например, было открытием, когда меня чуть не ограбили 3 гопника в штате Северная Каролина, где мы остановились в городе, в котором единственным градообразующим предприятием было придорожное кафе. И там была примерно такая же нищета, и, наверное, даже еще хуже, потому что там ко всему этому были еще обдолбанные наркоманы там валялись, да, и вы такие села найдете везде по всему миру, и во Львовской области, и, не знаю, может, и в Германии наверняка где-нибудь, если поискать, найдете какое-нибудь такое же захолустье. Но проблема в том, что и над ними-то никто не смеется, да, и над ними никто не иронизирует. Проблема в том, что только вот эта вот страна с такими селами, а это, я думаю, вот вы знаете, на 100 километров от Москвы отъехать, да, вот Москва, она живет, наверное, в начале 21 века, скорее всего уже, да, Московская область, она живет в конце 20 века. А вот отъезжаешь 180 километров, доезжаешь до Твери, пересекаешь реку Волгу, въезжаешь в Вышний Волочок, и там уже 19 век. И вот в 19 веке живет, наверное, процентов 80 территории России, и при этом эта страна, и, наверное, единственная в мире с такими селами, орет, что мы самые великие, мы встали с колен, мы самые могучие, мы вам сейчас всем ядерной дубинкой по башке дадим, нанотехнологии, ля-ля тополя, Медведев, Сколково, то все 5-10. Во всем мире есть такие села, но никто не орет, что они при этом самые великие. И вот, собственно, и никто не нападает на соседей при этом, да, все пытаются починить свои села, а не завоевать еще и чужие. Вот в этом вопрос и когнитивный диссонанс. И вот еще